Скликивание или клик-фрод. Как убрать скликивание из Google Ads? Это проблема, которая относится к абсолютно всем рекламодателям на этой планете. И, наконец-то, появилось решение в виде сервиса, который работает по совершенно новой технологии и методологии. О нем расскажу дальше. А прежде всего важно сказать о том, как эволюционировали способы борьбы с мошенничеством в рекламе. Как только появилась реклама, как и в других сферах человеческой деятельности, сразу же появилось мошенничество. Изначально это было мошенничество в виде фейковых показов, когда ваши объявления просто показывались не настоящим людям, а ботам. Это было в далекую эру, когда в рекламе в основном была принята оплата за 1000 показов рекламы. И было много фейковых таких показов. Тогда возникло два гиганта, это IAS и Double Verify. Сейчас это огромные публичные компании, работающие с гигантами рынка, которые построили всю свою технологию на защите, на детекции и защите от фейковых показов, чтобы вашу рекламу видели только люди. Дальше наступила следующая эра. Когда Google перешел на оплату за клик, появилось понятие скликивания. Когда по вашей рекламе нажимали конкуренты с той целью, чтобы использовать ваши бюджеты, обанкротить фактически вашу рекламу и показываться самостоятельно. В то же время начали появляться множество сервисов защиты от скликивания, которые позволяют с помощью блокировок запрещать показ рекламы тем, кто кликает по вашей рекламе постоянно, запрещать показ рекламы ботам. Но в последний год появился совершенно новый, кардинально новый способ мошенничества в рекламе. Называется он фейк-лиды или спам-заявки. Его суть заключается в том, что не просто по вашему объявлению кликают. По вашему объявлению кликает бот и потом на вашем сайте заполняет форму, или заполняет какую-то заявку, используя выдуманные, фейковые или случайно сгенерированные данные. И в результате ваш менеджер звонит клиенту, а клиент говорит: я ничего не заказывал. Или вообще номер не существует. Или email не существует. И причиной появления такого способа мошенничества стало то, что Google и другие рекламные платформы перешли на максимальную оптимизацию на конверсию. И клика стало недостаточно для того, чтобы Google больше показывал рекламу ботов. Нужны были конверсии. И после появления этого способа мошенничества появилось множество компаний, которые осуществляют его, но не было ни единого способа защиты от такого мошенничества. И я очень сильно в своем проекте, в своей онлайн-школе страдал от спам-лидов, фейк-заявок. У нас до половины заявок в нашу форму были несуществующими, или люди говорили: я не знаю ни о каком Игоре Явицком, ни о каком вебинаре, о чем вообще речь. И где-то примерно полгода назад я нашел решение в виде сервиса, который называется Kyle AI, и я с вами сейчас делюсь дашбордом. Это, собственно, дашборд моего проекта онлайн-школы Google Ads. Рассказываю, показываю, как это работает, чтобы вы могли тоже взять на вооружение этот классный инструмент и уменьшить количество фейков в своем проекте, увеличить эффективность рекламы и платить только за реальных людей, которые пришли из рекламы в ваш бизнес, а не на людей, которые просто поинтересоваться. Итак, поехали. Что показывает, какая ценность Kyle AI? Во-первых, он дает нам очень детальную аналитику по поводу того вообще, сколько было лидов, сколько из них квалифицированных, сколько неквалифицированных, сколько реальных. Дальше он дает очень ценную метрику, это соотношение новых к квалифицированным лидам. И строит линию тренда, вот эта оранжевая линия, которая показывает нам, что у нас очень хорошо, стабильно из месяца в месяц растет это соотношение. То есть качество лидов, процент качественных лидов среди общей массы постоянно, непрерывно увеличивается. То есть становится лучше и лучше. За счет чего? За счет того, что алгоритм Google Ads обучается только на настоящих данных. Мы с помощью специальной технологии этот сервис прячет фейковые данные и, соответственно, обучение идет только на реальных данных. То есть классная статистика, но самое интересное, особенно для малого бизнеса, кроется в разделе Leads и разделе Context. Сейчас покажу, в чем тут секрет. Итак, в разделе Leads вы видите
все лиды, которые попали к вам через форму на вашем сайте. То есть Kyle AI ставит на ваш сайт специальный скрипт, который собирает информацию. А теперь смотрите, в чем кайф. Если вы нажмете «Посмотреть детали», вы увидите по каждому лиду, насколько email адрес настоящий, насколько телефон настоящий, насколько IP адрес соответствует телефону, из какого типа операторов, то есть какой телефон, не массовая ли регистрация эти номера. Вот, например, если какой-то email не существует или с ним проблемы, он подсветит красным, скажет, этот email скорее всего не существует, или этот телефон неправильный, или телефон не соответствует IP-адресу или имейлу, вот как тут вот случилось. То есть эта система, во-первых, берет данные, которые пользователь оставил в вашей форме, и анализирует эти данные из 1000 источников. Определяет все о телефоне, что это за номер, какой стране принадлежит, какой оператор, не массовая регистрация ли. Дальше то же самое про email, всю инфу собирает, реальный ли, не массовая ли регистрация, не спам-ловушки, все это собирает. Потом собирает данные о самом визите, IP-адрес, настройки, состояние браузера, все-все-все, что можно собрать с сайта. И дальше между этими данными AI соединяет линии. Соответствует ли email, телефон и данные из браузера, и составляет общую картину, на основе которой AI дает нам рекомендацию, lead score так называемую. 100-бальная шкала, которая показывает, насколько те или иные лиды настоящие или не настоящие. Например, к нам упало 10 лидов, мы там предоставляем какие-то услуги, не знаю, сантехника. Во-первых, мы сразу же видим, какие не настоящие, каким можно даже не звонить. Для тех, кто настоящие, мы уже, бизнес, менеджер или человек, отвечающий за обработку лидов, звонит. И если этот человек говорит, да, я заказывал ваши услуги, там, сантехника, это действительно я, менеджер прямо в интерфейсе Kyle нажимает confirm, подтвердить, это настоящий лид. Или reject, это, например, человек говорит, нет, я не заказывал никакую сантехнику, я не знаю, о чем речь. Тогда нажимает reject. В таком случае заявка не попадет в алгоритм оптимизации Google Ads, и Google Ads будет оптимизироваться только под подтвержденные заявки. Но самое кайфовое находится в разделе «Контакты». Среди тех лидов, которые мы подтвердили, то есть которые сказали, да, я действительно заказывал услугу сантехника. Что мы можем делать? Мы можем задавать ценность этим конверсиям. Например, вот этот клиент, например, неделю назад, он, да, говорит, я заказывал сантехника, и сегодня мы поехали и оказали ему услугу, и, например, он за это нам заплатил там $1300. Мы идем в раздел «Контакты», где у нас перечислены все верифицированные ранее лиды, настоящие, подтвержденные. Вводим ценность, то есть сколько денег нам этот лид заплатил, и нажимаем Confirm Purchase. После этого подтвердить покупку. После этого в Google Ads отправляются данные о ценности этого клиента, и мы в Google Ads, друзья, можем видеть, с какого ключевого слова, с какого объявления, из какой группы, из какой компании, из какой локации, из какой аудитории пришел к нам человек, который заплатил $1300. И мы можем в конце, то есть, например, этот 1300, этот, например, маленький заказ сделал на $200. А у этого мы там за 30 тысяч сделали полную там реновацию ванны. И, согласитесь, абсолютно разная ценность лида. Благодаря этому, благодаря такой опции мы сможем в Google Ads видеть, сколько денег нам принесла каждая компания, каждое ключевое слово, каждый поисковый запрос, каждое объявление, каждая аудитория, каждый демографический срез. И оптимизировать рекламу не просто, смотрите, потому что без ценности конверсии, окей, например, у нас 3 компании, этот лид пришел из первой компании, этот из второй, этот из третьей. Каждая из компаний потратила по $1000. Смотрим, окей, в каждой из компаний цена лида $1000. Хорошо или плохо? Не знаю, наверное, в среднем может нормально, а может и плохо. Если мы видим ценность, мы видим, что в первой компании потратили 1000, пришло 1300. Так себе. Можно еще потюнинговать. Во второй потратили 1000, пришло 200. Отключаем. В третьей потратили 1000, пришло 30 тысяч. Офигеть, масштабируем компанию. То есть, когда у нас накапливается такая статистика о покупках, мы можем принимать решения в рекламе, основываясь на реальной нашей прибыли. Kyle AI позволяет мне, во-первых, верифицировать все лиды, во-вторых, передавать ценность моих лидов. Поэтому рекомендация лично от меня, использую на регулярной основе. Благо,
Цена абсолютно адекватная по сравнению с множеством других систем защиты от скликивания, некоторые из которых стоят тысячи, десятки тысяч долларов. Тут абсолютно адекватная месячная подписка. И это штука, которая меняет правила игры за счет того, что технология построена совершенно на другом уровне. На этом все. Увидимся дальше, друзья. Пока. Игорь Ивицкий, доктор Эдс. Кандидат наук, молодой ученый года в Украине. С 2006 года применяет математику для оптимизации Google рекламы. Лучший PPC-спикер Европы по версии AdWorld Experience. Один из ведущих экспертов по Google Ads в мире. Профессиональный преподаватель. Более 4000 предпринимателей увеличили продажи после его курсов. Практикующий эксперт. Клиенты Игоря ежемесячно генерируют 50 миллионов долларов прибыли из Google рекламы. Я прерву это видео на 32 секунды, чтобы ты наконец перестал сливать рекламный бюджет. Под моим управлением было более 700 миллионов долларов США в Google Ads, поэтому все инсайты проверены на практике. Я регулярно общаюсь с топ-сотрудниками Google, а сам являюсь официальным Google партнером. Мои ученики, предприниматели со всего мира, уже оптимизировали свои рекламные кампании, сократили расходы и увеличили продажи благодаря моим методикам. Эти стратегии работают для любого бюджета, хоть 500 долларов в месяц, хоть 5 миллионов долларов в месяц. Я приглашаю тебя применить эти же проверенные подходы. Переходи по ссылке в описании к этому видео и сделай свою рекламу по-настоящему эффективной.